Рождение и благовещение Пресвятой Девы Марии. В городе Иерусалиме жили муж и жена, Иаким и Анна. Они были дальние, хотя и бедные потомки царя Давида, но были люди очень добрые и благочестивые. У них не было детей, и они очень молились и просили, чтобы Господь послал им хоть одного ребенка, и обещали даже отдать этого ребенка на служение Богу при храме. Господь услышал их молитву и исполнил усердную просьбу добрых людей. У них родилась девочка, которую они назвали Марией. Скоро, однако, Иаким и Анна умерли, и бедная малютка осталась круглой сиротой. Грустно деткам жить на свете без папы и мамы. Обидеть их может всякий, а защитить некому. Потому-то добрый Господь всегда особенно заботится о таких детях. Сиротку Марию Он также не оставил без своей помощи и покровительства. Родители при жизни поместили ее на воспитание при храме, а добрые люди помогали ей. Все свое детство провела Мария в этом месте. Усердная и кроткая, она всегда молилась Богу и была очень трудолюбива. Она не имела дорогих платьев и всегда была очень скромно одета. Но зато она была очень аккуратна и трудолюбива. Все любили кроткую девочку и удивлялись, что она такая скромная и умная. Когда Мария выросла, то священники той церкви, где она воспитывалась, отдали ее одному дальнему родственнику, богобоязненному старцу Иосифу, который по ремеслу был плотник. Мария поселилась в его доме. Но и там она вела такую же скромную и уединенную жизнь, как при храме. Она не любила богато одеваться, не любила веселых и шумных гуляний. Любимыми ее занятиями были молитва, чтение священных книг и помощь бедным. Господь увидел, что Мария и скромнее, и добрее всех девиц на свете. Увидел, что она усерднее всех молится, а потому назначил ей быть матерью Господа Иисуса Христа. И вот в одно время, когда Мария читала святую книгу, вся ее бедная комнатка озарилась каким-то необыкновенным светом, как будто в нее явилось само солнце. Мария взглянула и ужаснулась. Перед ней на воздухе, с цветами в руках, стоял Божий ангел. Он сказал ей: «Радуйся, святая добрая дева, Господь с тобой». Своей скромностью, своими усердными молитвами и любовью к Богу ты заслужила себе великую милость. На тебя сойдет Святой Дух, и у тебя родится сын, и ты должна назвать его Иисус. Он будет велик, потому что он Сын Божий, Спаситель мира. Кроткая Дева Мария не ожидала такого счастья и такой высокой чести. Она боялась поверить словам ангела и думала: неужели я, такая бедная дева, достойна быть матерью Бога Иисуса Христа? Но потом, подумав, она скромно отвечала ангелу: «Я раба Господня, пусть будет со мною, как хочет Господь Бог». Ангел Божий тогда отлетел на небо. С этой минуты юная Дева Мария стала знать, что от нее родится Сын Божий Иисус Христос.